На дорогом торжестве настоял молодой супруг. Недавно певица Татьяна Буланова вышла замуж. Избранником звезды 90-х стал молодой бизнесмен Валерий Руднев. Мужчина младше артистки почти на 20 лет. Для Булановой этот брак стал третьим по счету, а ее возлюбленный ранее не имел такого опыта. Возможно, именно поэтому Валерий и захотел устроить дорогое торжество. Ведь, по словам Булановой, она пышную свадьбу изначально не планировала. Праздник отгремел 2 июня. Свадьба артистки и бизнесмена стала одним из самых обсуждаемых событий. Дотошные пользователи сети придирчиво оценили платье невесты и долго удивлялись его стоимости. А не так давно стало известно, в какую сумму обошлось само мероприятие. Журналисты Пятого канала сообщили, что на организацию банкета и прогулку на теплоходе по реке Неве ушло около 5 миллионов рублей, сообщает 5 ТВ.ру.